Всем привет! Давайте разберем эту песню. Аккорды у нас всего три: ДМ, С и ДЖМ. Поехали. Ставим ДМ. На первой струне четвертый лад, на второй струне шестой лад, на третьей струне пятый лад. Играем. Вначале просто проводим вниз. Тут, смотрите, мы проводим первый аккорд ДМ, начиная с четвертой струны. Просто проводим его вниз. Теперь зажимаем С. Это будет на второй струне четвертый лад, на четвертой струне пятый лад, на пятой струне шестой лад. Тут мы играем с пятой струны, тоже проводим вниз, но первую струну мы глушим, вот просто на нее палец ставим, на первую струну, и проводим вниз. Либо большим, либо указательным, как удобнее. И последний аккорд GM, это барре будет на шестом ладу, на пятой и четвертой струне восьмой лад. Тут мы играем с шестой струны, но глушим две первые. То есть первую струну и вторую. Мы глушим и, соответственно, проводим с шестой до третьей. И начинаем заново. Потом ставим ДМ, дергаем вместе четвертую и первую. И потом играем такой бой. Вниз-вниз, вниз-вверх. Получается вот так. Потом играем также ДМ вниз, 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 вверх. Вот полностью ДМ звучит вот так. Ставим С, дергаем пятую и вторую. Потом играем вниз, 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 вверх. Ставим GM, играем шестую и третью. И также вниз, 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 вверх. И начинаем заново. То есть так играется первая часть песни, когда идет пауза, мы останавливаемся на GM. И потом у нас всего два аккорда играются, DM и GM. Мы уже играем обычным боем. Вниз, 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 вверх. И GM также. Вниз, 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 вверх. В целом вот вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.